Всем привет! Сегодня вы на нашем канале. У нас сегодня Рождество. У всех почти Рождество, в других странах может быть не Рождество, но у нас Рождество. Вот, поэтому нам подарили подарки. И первый подарок, который мы сегодня откроем, это огромный набор Polly Pocket. Он очень огромный. Вот. Тут очень здоровски много нарядов. Сейчас мы будем его открывать. Вот. Вот как это все выглядит вблизи. Мы его уже распаковали. Так, ну давайте посчитаем, кого первым. Сейчас мы с Юлей будем считать. Эники, беники, ели вареники, бац, вышел пузатый матрас. Выпало на мальчика, ну, что ждет, давайте открывать его. Вот такой у нас мальчик. У него коричневая прическа, очень модная, коричневые глаза. Да. Красненькие губки. Весь он коричневенький, смуглый. У него есть красные кроссовки. И серые шортики джинсовые, вот такие они. И красная толстовка с диплодоком черным и черным кармашком. Очень красивый мальчик, да, Юля? Да. Вот вам показать еще раз. Откладываем его и теперь достаем его одежду, которая тут есть. Сейчас откладываем. Вот, это такой комплект. Желтая кофточка с белым кармашком. Это очень красивая, она на пуговках. Вот. И есть еще штаны, да, джинсовые штаны, джинсы. Вот они такие синенькие, красивые, вот вам показать. Очень красивые. Откладываем. Теперь еще даже две кофточки вынем сразу. Это зеленая кофточка это даже курточка. Это курточка. У нее зеленые рукава, зеленый воротник, зеленые пуговки, зеленые кармашки, зеленая внизу, и серый жакетик такой. Вот он. Раскладываем. Ой. Вот. Это черная футболочка с коричневым бантиком, да, коричневый бантик. И белые полосочки. Еще тут кусочек беленького, и там черные пуговки. И вот вам, может быть, и не видно, но тут есть маленький беленький кармашек, и там на нем цветочек красненький. Так, теперь его аксессуары. Хотя у нас осталось тут еще две футболочки. Давайте еще. Вот эта футболочка, рубашечка синенькая, с красными полосочками и с красным кармашком. Тут есть немножко пуговиц. Вот рубашечка. Теперь зелененькая. Тут она вся зелененькая, вот. И тут какой-то желтый человек. Может, это какой-то воин, а может, это инопланетянин, я не знаю, да, Юля? Да. Ты тоже не знаешь, но мы в мультфильме такую не видели. Значит, может, инопланетянин, а может, какой-то воин. Ну, давайте поехали дальше. Ой, это что-то не то у нас. Вот это вот его. Мы открыли уже. Вот. Это игровая приставка. Вот она рыжая. Тут какая-то тут какая-то космическая игра. Какой-то мотоцикл. Наверное, тут она как-то открывается. Ой, она даже немножко сломалась, но ничего страшного. Сейчас мы ее починим. Тут просто получается компьютер. Классная штучка. Теперь еще. Это планшет. Тут много разных игр, и чтобы позвонить другу. Ну, что это такое? Пойдем. Сейчас откроем. Ладно, пока не вылезает, значит, пока делаем. Вот. И это синенький рюкзачок. Тут инопланетянин и две полосочки. И синенькие бретельчики.
Вот. И сейчас еще у него есть электронная гитара. Вот она, рыжая. Вот, она очень красивая. Да, или тебе она тоже нравится? Угу. Так, давайте. У него еще есть наушники. Вот какие наушнички. И еще у него есть скейтборд. Сейчас мы его вынем. Сейчас мы вынем скейтборд. Вот мы вынули скейтборд. Он просто деревянный. Тут есть такие надрезики, чтобы вставить ножки. И черненькие колесики. Вот. У него есть еще ботинки. Такие черные такие. Они черные, и там есть шнурки. Вот. Тут что-то тоже есть еще такое... Непонятный какой-то... Чемоданчик. Да, чемоданчик. Сейчас посмотрим, что там. Очень интересно. Открываем его. Он откроется. Сейчас открываем его. Тут косметика. Как вот косметика попала к мальчику? Очень интересно. Но мне кажется, это из девочек кому-то. Ну, давайте все-таки посмотрим. Не, вообще-то на самом деле классная. Тут больше ничего не открывается. Вот так. Так. И теперь по другой ситуации. У нас остались девочки. Вот они. И сейчас посчиталочка. Ну это потом. Так, давайте считаем. Энники, бенники, ели вареники. Бац! Вышел пузатый матрац. Получается, мы сейчас будем играть подругу Поли Покер. Достанем. Вот, она, такой у нее рыжие волосы, зеленые глаза, губки, завязана в конский хвост. Очень она красивая, розовое платьишко с сереньким бантиком и серенькие туфли на каблучках. Вот они такие вот красивенькие. А теперь открываем ее нарядом. Вот тут даже скотч какой-то. Розовое платьишко с сиреневым бантиком, сиреневым ремешком и внизу тоже сиреневенькое. Так. Теперь аксессуар. Это бантик. Да, бантик, ободок с бантиком. Он весь сиреневый. Вот такое малюсенькое ожерельице с бантиком. И тут есть тоже малиновые какие-то жемчужинки. Юль, а тебе оно очень сильно нравится? Да. Кстати, у Юли есть тоже вот такая красивая бабочка. Откладываем. Теперь второй. Это сиреневое платьице. Как вы видите, тут есть маленькие сиреневые бантики. И тут еще есть еще побольше сиреневый бантик. И бирюзовый кантик. Вот. Бирюзовый кантик и бирюзовый поясок. Очень красивое платьишко. И косметичка. Вот синяя футболочка с розовым бантиком. И бирюзовые шортики с бирюзовой бабочкой. Еще скотч. Вот. Это вот такая открытая кофточка. Она вся розовая. С бахромой. Немножко. Вот нам пока еще осталось. Сколько еще открыть? Мы показываем пока. Вот. Это сиреневая юбочка. С сиреневым бантиком. И с бахромой тоже фиолетовой. Так. Это бирюзовый наряд с фиолетовым бантиком. И тут фиолетовое сердечко еще есть. И фиолетовый поясок. Для тебя оно нравится? Да. Да, это, кстати, Юлин подарок. Мой уже будет другой. Да, Юля? Да. Ой, сейчас попробуем. Косметичку какую-то. Вот такая косметичка. Сейчас мы ее откроем. Тут лежит разные камушки драгоценные. Она вся голубая. Сейчас открываем какой-то пакетик. Вот. Это
пакетик для покупок. Вот видите, тут он весь беленький и нарисован топ фиолетовый и фиолетовая юбочка. Так, теперь осталось еще 2 девочки. Как вы думаете, какая сейчас нам попадется? Мы все ли считаем? Эники, беники, ели вареники. Бац! Вышел пузатый матрас. Выпал на поле покер! Наконец-то мы с Юлей ее просто любим. О, смотрите, какие у нее косички. У нее косички. Вот тут 2 желтые пряди. Фиолетовым немножко покрашено. То есть синенькая кофточка. Ее колечные часы, которые подарила бабушка. Фиолетовые джинсы. И синенькие кроссовочки. Давайте открывать ее наряды. Тут тоже скотч есть. Ну, давайте сначала с ботиночек начнем. Вот есть ботиночки. Зимняя. Ну да, такие зимние, они на шнуровке. И они малиновые. Открываем. О, это сноуборд. Снежный. Да, это сноуборд. Сноуборд катается на снежных горках. Тут есть вставочки для ножек. И он разукрашен такими белыми узорами. Да. Но это летнее платьишко. Оно все синенькое. Там нарисован скейтборд фиолетовым и фиолетовые сердечки. Так. Тут шлем у нас. Тут есть камера, которая все это снимает. И фиолетовое сердечко со звездочкой. Тут есть фиолетовая сумка спортивная на ремешках. Купальник. Он весь фиолетовый с голубыми полосочками. А это серфинговая доска. Она тоже голубая. Ну да, для летних на волне кататься. С розовыми полосочками и с розовыми звездочками. Вот такие вставочки. Есть футбольная форма. Такая бирюзовенькая маечка с розовыми полосочками. Это футбол. Ну да, для футбола. Белый футбольный мяч нарисован. Ой. Вот, есть малиновые еще шортики. Они очень красивые, тоже для футбола. И есть такая кофточка. Она маленькая, очень теплая, на молнии, с какими-то наушничками, которые можно так тыкать и слушать музыку. Да? Присядь, пожалуйста. Вот. А теперь у нас осталась Шайн. Ну, подруга тоже. Это фиолетовая кофта с белыми воротником. Белые пуговички и ленточка какая-то тут беленькая. Кармашки беленькие и беленький поясок. Вы как знаете, что вот это ее подруга Таня, она боялась петь, но у нее очень красивый голос, поэтому она тут все как суперская звезда. То есть саму ее достанем. Вот какая она красивая, у нее уклажены очень хорошо коричневые волосы. У нее есть очки с оправой бирюзовой. У нее здесь платье все синенькое такое. И смотрите, тут, эти клавиши от пианино. И на каблучках серенькие туфельки. Юль, да погнали ее костюмчики открывать, да? Да. Вот костюмчик первый. Он такой бирюзовенький, с желтым поясом и желтым вырезом тут. И с желтенькой нотой. Есть джинсовка. Синяя джинсовка. Так. И тут ее идет микрофончик. Вот такой микрофон. Он весь голубой с блестками. Его подставка в форме звезды. Вот это по-реальному классный, да? Ведь тебе он тоже понравился. И знаешь, мне хочется прям такой же, как у подруги Поли Покет. Это синее платьишко с бретелечкой. Звездочки. Две. Одна красная, другая синяя, с золотым пояском и красный горошек. Давайте я сразу вам 2 платья покажу. Тут 2 платья. Одно красное, другое белое. На белом нарисованы какие-то стрелочки, желтенькие полосочки. Желтый кантик внизу, желтый поясок, и на нем белая звездочка. И
красное платьишко, как в форме гитары. Тут даже белым немножко обозначена эта гитара. Вот она. Мгм. Теперь осталось совсем немножко. Вы видите, что осталось... Ой, совсем немножко, даже уже вылетело. Вот. А, это наушники. Вот такие наушники с маленьким бантиком. На круглых нарисованная нота серым. Очень красивые красные наушники. Да, Юля? Да. Скоро мы подойдем к моему подарку. Вот красненькая юбочка. У нее такие металлические, как будто застежки с металлическими звездочками. Очень красивая. У нее очень модная одежда. Я даже не ожидала. Она такая скромная. Вот. Тут есть серенькая... Сумочка. Да, в форме бантика с серой защелкой. Серебряный, да? Юль, вот это классные наряды. Осталось совсем чуть-чуть. Вот сумочка в форме диска, она бирюзовая. Тут есть маленький кружочек серенький. И серенькая нота. Это замочек такой. И осталось совсем маленькие две штучки. Сейчас мы их откроем. Они плотно очень там. Ой, выскочила. Так, вот желтенькая подвесочка, ну и на шею. И тут какие-то бриллиантики желтого цвета. Вот. И этот клавесин. Вот он такой серебряненький, и у него есть. Вот мы открыли. Мы снимем уже другое видео, как мы тут будем уже одеваться. А что осталось? А, тут остался один маленький мячик для Polly Pocket. Мы с вами как раз его не делали. Это футбольный белый мяч. Мы снимем другое видео, как вы будем переодевать этих девочек и мальчиков. А это мой подарок слайм. Он клубничный мусс от Masters of Slime. И мы его будем делать, но сначала мы его, конечно, откроем. Мы его откроем. Это мой подарок. Попробуем. Тут он как-то запакован. Тут хорошо. Хорошенько. Сейчас мы попробуем. О, полезно. Смотрите, что тут. Классно, да, Юля? Да, надо. Вот тут есть контейнер, палочка, клей, загуститель и какой-то, кажется, краситель. А, это инструкция. По этой инструкции мы будем делать с вами слайм. Сядь. Юля так рада за подарки, что даже уже скачет. Вот есть тут палочка. Палочка. Так, сейчас попробуем. Затем, вот эта палочка, чтобы мешать лизун. Кстати, я вам хочу сказать, что у моей подруги был такой же прям лизун. Прям такой же марки. О, смотрите, ого, это перчатки, золотые блестки и розовый краситель. А только блестки там И высыпались. золото еще там. А, это блестки. Давайте покажу. Это загуститель, активатор. Вот он. И клей. Вынем. Это мы откладываем. Это нам больше не нужно. Вот это клей. Сейчас посмотрим. Так, тут больше ничего не осталось. Ну что, начинаем готовить слайм? Да. Открываем контейнер. Просто он очень сложно тут открывается. Сейчас посмотрим, как. Сейчас. Откроется. Вот, я его открыла. Тут перчатки. Ой, они все такие блестящие. Ой, блестки посыпались. Ну ладно, ничего страшного. Значит, тут перчаточки. Угу. Что-то какие-то не очень. Сейчас попробуем их одеть. Это я одеваю. Юля будет смотреть. Вот так. Да, тут очень много блесток уже рассыпалось. Ой, даже с перчаток уже посыпалось. Ну что я не таких черных леггинсах, их там нормально, все будет так нормально. Так, давайте вот эту штуку от Polly Pocket мы ее уберем. И начнем. Так, эти пакетики нужно выложить. Я, кажется, знаю, куда можно положить наши блестки пока. У меня есть такой сломанный диванчик, сейчас мы его туда положим. Ну да, положим. Так, блестки сейчас мы
Достанем эти пакетики. О, блестки! Ой, ужас. Ладно, нам придется потом все убирать тут, конечно. Я понимаю. Юль, сядь, давай. Потому что лизун это, конечно, так, знаете, да, круто, но так, давайте по инструкция. Первый. Так. В первую очередь надень перчатки. Ну, перчатки мы уже с вами одели. Хорошенько взболтай клей и перелей его в контейнер для смешивания. Значит, этот клей нужно взболтать. Давай идем. Давайте, пока я потрясу клей, мы расскажем, что лизун получится блистательный и розовый. У моей подруги был когда-то день рождения. То есть у ее сестры был день рождения. А я не успела, поэтому я купила такой же прям лизун. А потом мама мне на Рождество купила вот прям такой же. Ну вот, кажется, с вами сболтали. Давайте откроем. Ой, мультик открою. Наверное, так. Тут, наверное, выливать надо все, я не знаю. Наверное, все. Как вы думаете? Так, давайте подумаем. Сейчас посмотрим в инструкции. Да, тут надо, наверное, весь клей. Ой. Ой-ой-ой. Давайте. Ой, он прозрачный. Сейчас давайте. С блестками. Он не с блестками. Это надо. Вот сейчас мы его будем наливать постепенно. Вот мы сейчас его будем наливать. Ой, нет, на паузу. Вот, я пока не очень весь клей выдавила, но почти что выдавила. Наверное, давайте мы с вами активатор будем добавлять понемножку, потому что если мы его слишком много добавим, то лизун не получится. И будет какая-то каша из клея. Фу, да, или какая-то гадость. Лизуны хоть это нормально, но тоже. Но каша из клея это худшее. Я даже придумать не могу, что это худшее, если у тебя... Так, вроде весь клей выдавился. Давайте попробуем. Да, весь клей выдавился. Тюбик весь пустой. Что-то вот какой-то маленький лизун. Я думала, тут весь контейнер будет в этом клее. Читаем дальше. Так. Контейнер для смешивания. Добавь краситель из пакетика и тщательно перемешай до получения однородного цвета. Значит, эти блестки мы поднимаем. Достаем краситель. Так. Как его тут открывать, я не понимаю. Так. Мы сейчас с вами мы к вам вернемся сейчас прямо. Сейчас, когда мы откроем этот краситель.